Этот день сотворил Господь для славы своей. Аллилуйя! Ивашковская земля. А вот и рабочие процессы церкви Этнос и Царства Божьего. Сама база, рабочие материалы, щебень, песок, биотуалеты, кабинки и братья возлюбленные трудятся для Царства Божьего. Брат Леонид, Слава Виктор, Роман, Сергей. Итак, заливается бетон и строится стена. Как не имея прям строил, так и у нас. Ну, естественно, это Божий процесс. Ресурсы нужны, силы нужны, молитвы нужны И деньги, нужны. И деньги говорит Роман нужны. Витя уже как мастер. Если нету Леня, а верю уже этого не будет, Леня будет всегда. То Витя мастером выступал. А сейчас Леня. Леня, какие сейчас планы? по забору. Строится. Строится. Но ну, мы сделаем в этом году, да? Леонид. Не знаю. Все зависит от денег, от финансов. Все от финансов зависит. но ну, все возможно верующему, так что мы верующие. Реабилитационный центр трудится. Сейчас немного забора, братья и сестры. Серега на бетоне. Привет! Аллилуйя. А вот этот забор, эта стена, это то, что удалось Божьими силами, Божьим ресурсом, Божьей благодатью построить от октября месяца. Слава Иисусу Христу, нашему Царю. И мы видим, забор удаляется уже до леса и до спуску. Вниз. Церковная территория. Не воинством и не силой, но духом Божьим. Идем спустимся немного вниз. Сейчас, сейчас приду. Трошки сільськогосподарської частини ці моменти не опускаються. І вже тут засаджена молода картопля, бараболя, а трохи нижче прибрана територія. Зверніть увагу на ці слупіки і огорожену канатіком землю. Що ж це за земля? Це не просто земля, браті і сестри. Це малина. Привезені кущі малини, які посаджені пастирем Юрою Петровичем, братями. І ми віримо, що Бог взростить цю землю. І вже скоро тут будуть кущі малини, яка буде цвісти і плодоносити. Не просто раз в рік чи два рази в рік, а цілий рік, ну, крім звичайно морозів. Робота є, царство Боже розширяється. Тут така літня кухня. І Петровіч готує тут і собакам, і на домашнє господарство. Ті біотуалети, які ми бачили зранку, зверху. Це сантехніка. Труби, підводка, вона зараз бетонується, для того, щоб могли митися, ходити в туалет. А тут основа для дитячого лагерю. Вже зовсім скоро тут буде декілька зведених домиків. А в процесі року тут буде построєно ціле наметове таке містечко. Брус, його покривають. Отакий забор, який ми почали робити спочатку осіння. Подяка Богу за кожного брата, сестру, за кожний камінець, за кожну частинку забора цієї сітки, бляхи, за кожну гривню, яку посіяли брати, сестри, церква, за те, що є сили, за те, що є ресурси. І відверто скажу, браття, сестри, це Божа почва, це Боже царство і вкладати. Сюди молитви, труд, фінанси це велике, особливе благословення для Божого царства. І я вірю, що кожен пожне свій час, якщо не ослабіє. Тому приїжджайте, робочі руки потрібні. Малітвініки, включайтеся, підливайте цю землю і щоб вона давала плоди. І вже літом молодь, яка приїде на лагерь, на зовсім нову територію, огорожену парканом. А впоследствиї ми знаємо, що є такий Божий план. І в цьому йдемо ми, пастор церкви, община етнос, огородити всю цю територію таким парканом і побудувати ангар, який буде вміщати собрання, молитовне служіння, недільне служіння, рейсовий автобус, щоб кожен брат, сестра нашої общини, кожна людина, яка шукає Господа. І Буде з нами, могла жити, розвиватися, рости і мати участь до цього. Тому не зволікайте, робота це добре, дім це добре, домашка це добре, але Боже царство. Бачення церкви, ріст общини, цей ресурс людських рук, молитви потребує зараз Господь, ну і ми. Моліться. Приезжайте, погода классно, и честно, працювати на цій землі велика благодать. Тут не змучуєшся. А якщо ты дома и не маєш, особливо чем заняться, немного поспишь, немного подремлешь, немного сложа руки полежишь, и придет нужда твоя, как прохожий, как разбойник. Поэтому встань спящий, воскресни из мертвых, воскресит тебя Христос. Приезжай к нам на базу. Есть что делать, есть куда вкладывать усилия, чтобы прославлять нашего Царя Иисуса Христа. Всем особых благословений. Пускай сейчас этот ролик будет Божьим видением для тебя, обновит тебя, смотивирует тебя, поднимет тебя. Приезжай. Здесь есть не только работа, здесь есть молитва, есть здесь братское общение, здесь есть обычная которое нужно для каждого питание и кормят здесь, слава Господу. Поэтому здесь хорошее время. И мы благословляем всех тех, кто сейчас смотрит это видео. Жив Господь, жива наша душа. Благословен наш Всевышний. Господь пастырь наш. Мы ни в чем не будем нуждаться. И сегодня наши семья, наш вклад слова, молитвы, посвящения, работы нашего тела, наших ресурсов. Это расширение территории, это облагораживание этого прекрасного места для служения детям, для служения всем тем, кто будет приезжать в лагерь детский, для палаточного служения, которое также здесь будет. Ну и, конечно, впоследствии это ангара, который будет вмещать все наше собрание для того, чтобы совершать богослужение. Лишь, братья, чай. Вот и Паша зовет братьев на чай. У нас сейчас 12 часов 10 минут. И мы можем отвлечься ла на чаепитие с Богом. Я. Паша, Пала что скажешь Богу. о Ивашковцах? Благословенное место. Слава Богу, что я здесь. Господь меня учит работать своими руками. Благодарю его за это. Потому что я никогда не работал своими руками. Господь просто учит трудиться и зарабатывать на, на хлеб своими руками. Аллилуйя! Аллилуйя. За вибратьев. За братьев Аллилуйя. Сергей трудится. Иных Бог смиряет работами. Как написано Но смиренным Бог дает всегда благодать Аминь. Аминь. Аминь И наш брус будет Покрыт защитным слоем Чем ты покрываешь его Серега? А это, это Отработка То есть чтоб <с Влага не так поступала в брус правильно? Ни какие насекомые Не едят никто ничего Не гниет Не ржавеет ничего Аллилуйя, у нас все в Царстве Божьем надежно. Да. Прекрасное место. Благословенное самим Господом. Ну и я не могу не отметить и не показать. Эксклюзивно для церкви от нас. Уже построенный дом. Гостевой дом. Братский дом. Дом, который, в котором можно совершать молитвы, прошения, благодарения, принимать трапезу ввиду наших врагов. Дом с таким прекрасным видом. На лес. Это просто шикарно. Аллилуйя! Благословен Господь! Все только начинается! И ты можешь инвестировать в Божью почву! в Божье Царство. Это огромная благодать сегодня участвовать в нуждах святых, в нуждах общины. И здесь, где я по краю, пока все еще забор, уже совсем скоро, мы верим, будет каменный, надежный забор, который будет огораживать всю территорию для совершения прославления Божьего, учения, наставлений, тренингов, молитвенных служений воскресного собрания. Аллилуйя! Мы идем пить чай. Присоединяйся. Будь среди тех, кто бодрствует, молится, расширяет Божье Царство. Поддерживай нас в молитвах. Подливай всю эту землю молитвами и прошениями перед Богом. Приезжай. Рады будем тебя видеть, обнять и с тобой делать то, куда мы призваны. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Thank you.